Дейнега Виталий Олегович, волонтер. Какие у тебя ощущения возникают после того, как ты получил награду, три гвоздики, и помогала ли тебе киевская власть чем-то, кроме этой награды? Киевская власть, она не помогала, и там даже были случаи, что они звонили с нас, там что-то требовали, там просили, мы когда с президентом встречались. Нам Оля и наша организация, она просто услышала так, ну, сказала, так, чиновники, как сказала, бы, У вас есть свои ресурсы, свои бизнесмены вперед, почему как бы, вы смотрите а По поводу вазники награды, награда вот ну где-то когда мне ее только дали, мне где-то было желание ее или не принимать или продать как бы там, потому что э такая же награда есть и премия. Да, то есть как бы, иметь один орден с Ефремовым как-то ну, мне неприятно. Но я думаю, что, наверное, все-таки это награда Украины, да, как бы, и я своей стороной очень как бы, горжусь, я очень люблю. Поэтому скорее нам надо работать над тем, чтобы у ну, Ефремова этой награды не было, чем как не брать Ну, то есть, не, мой орден это очень приятно. Хотя неприятно, когда ä, после меня там выходит на трибуну человек, которого ну, например, там, стараемся посадить в тюрьму, когда там он выходит вот, например, у нас, там, на трибуну, батальона территориальную оборону. А по есть факты. Президенту отдавали там целый э, пакет компроматов. Там целая, ну там, там такая папочка с бумагой. Да? Случаи э, воровства, случаи перепродажи волонтерской помощи. Mm -hmm. вот. и, ну, сейчас я просто жду, мне девочки конкретику скинут, я смогу там сказать конкретно, что он делал, конкретно за что ну, просто банально я встречал информацию в СМИ по поводу того, что, например, тюаровые каски люди маркировали, волонтеры, и потом их находили в магазинах. Говорят, сейчас мы тоже маркируем наши там устройства, но наклейки можно поддирать в любом случае. говорят, сейчас больше было много тепловизоров, мы занимаемся именно тепловизором. Меня этот вопрос очень беспокоит, потому что тепловизоров там а, а какая стоимость нового тепловизора? в зависимости от, мы берем три модели, одна 3700 долларов, одна но это для волонтеров цена так и не дороже. А э, на рынке черном за сколько их предлагают? Нет, ну это вот и есть цена черного рынка. Да? Ну хорошая цена, mm -hmm. волонтерская. Для... Есть просто, ну, к сожалению, я знаю это магазины, которые, там, ну, скажем, как бы продают не только в на нашей стороне, да, и что извини, как бы, но я, ну, то есть мы этим не занимаемся. Но есть, есть в Киеве, ну, в Украине магазины, которые торгуют сепаратистами. А список у вас есть этих магазинов? Вы где-то пытались их в СМИ э, а, Нет, там просто, понимаете, их хорошо, и то же самое с там, и все. То есть, если я сейчас начну эту информацию там активно давать, то, ну, потом просто вместо волонтерства заниматься человек 13.06 в базовом лагере Орехова в Луганской области комбат Макита отобрал у военнослужащих личные бронежилеты, которые впоследствии так и не вернул.